Вітаю постійних глядачів програми Крок на зустріч, а також тих, хто дивиться нас вперше. Що робити, якщо ми не можемо подолати гріх? Кажемо собі, це востаннє. Сьогодні каюсь, а завтра розпочинаю грішити. І так кожного разу: грішу, каюсь, каюсь і грішу. Для декого цей вираз є нормою життя, але насправді так не повинно бути. Отже, як боротися з гріхом так, щоб його подолати і бути переможцем, а також мати радісне, повноцінне християнське життя. Про це ми будемо говорити з гостем студії Лео Франком. Ми вітаємо вас, Лео. Вітаємо. Дуже раді цій можливості спілкуватися на нашу думку на досить актуальну тему, адже гріх продовжує існувати на землі. І наслідки гріха для багатьох людей ми бачимо є дуже плачевні не тільки в повсякденному житті, але й після смерті ми знаємо той, хто грішить, потрапляє у вічні пекельні муки. Лео, скажіть, в чому ж причини того, що люди вибирають гріх, вибирають падіння, невдачі? Чему вы не зазнают такого краху в жизни? Ну, если мы говорим сперва про неверующих людей, то это греховная природа. У них никакого выбора нет, они мертвы по своей греховной природе, и сатана ⁇ это тот, который владеет или управляет ими. Если мы говорим про тех людей, которые уверовали в Господа и возвращаются к грехам, то здесь уже, конечно, совершенно другая ситуация. Здесь есть несколько причин. Например, причина номер один, Библия нам говорит, от недостатка видения или познания гибнет мой народ. Гибнет потому, что не знает, как бороться. Бибнет, гибнет потому, что не знает, что вообще мы находимся в борьбе, что Сатана против нас что-то имеет, против нашей семьи, нашего брака, против всего имеет. Непонимание духовного мира, что есть вокруг нас злой враг, который хочет нам, который хочет нам недоброго сделать. Или же... Просто человеку нравится это. Петр когда-то в своем послании сказал такие слова, что с ними, с людьми, которые грешат, хотя они познали Господа, случается поверная пословица, пес возвращается на свою блевотину, вымытая свинья идет валяться в грязь. Казалось бы, как может человек, который вымылся, который еще что-то, идти туда? Но с такими людьми возвращаются. А есть некоторые, которым просто нравится. Вот, например, библейские примеры царя Давида или его сына Амнона. Ему захотелось, и он даже перестал, не сделал себе никакие рамки, не сделал себе ничего, чтобы победить в этой борьбе. Поэтому причин много. Еще раз, для тех людей, которые не знают Господа, они мертвы по своей греховной природе, и сама природа греховная их движет к этому. Для християн різні проблеми, які ми сказали, от якщо говорити саме про людей, які не знають Бога, чому не поспішає багато хто з них все таки навернутися до Христа і жити святим життям? А, ну, вероятно, многие просто потому, что не видят огромной разницы. Если смотреть, ну, и христиане так живут, и мы вроде бы так живем. Ну, у нас вроде чуть-чуть больше разводов, больше пьянства, больше наркомании. Ну, как-то жить можно. Может быть, им не видно вот этого света христианского, чтобы они сказали, я не хочу так жить, как я живу, я хочу жить совершенно другой жизнью. Здесь проблема нашего христианства, может быть, мы светим не так, как нужно. А может быть, просто им сильно нравится вот эта жизнь, потому что жить христианской жизнью это реально сделать борьбу и вы, вот сделать вызов сатане и сказать: такой жизнью ты не будешь управлять моей жизнью, я не хочу жить этой жизнью. А это значит, нужно постоянно держать себя в тонусе. Нужно в борьбе легче расслабиться, легче сказать, а вот мы будем вот так вот жить, без напряга, без всего. Поэтому, вот, может быть, здесь такой ответ. Лео, ми розуміємо, що є категорія християн, які вступають в боротьбу з гріхом. Вони бачать, що щось відбувається не так у їхньому житті, а є категорія людей, які відмовляються боротися, і все-таки піддаються впливу гріха. Чому так відбувається? А, ну, в конце концов, вероятно, здесь личное решение каждого человека. Но есть и много других факторов. Например, возьмем тех, которые все-таки борются. Один из важнейших факторов, то, что мы сказали, из-за недостатка знания, видения гибнет мой народ. Если человек знает, что он находится в борьбе, если человек знает, какие последствия будут для себя лично, для жены, для детей, для бизнеса, для людей, которые рядом с ним. Он хочет бороться, потому что знание это один из центральных вопросов. Кроме того, это желание бороться, желание побороть и жить другой жизнью. Вот у меня есть несколько друзей, которые директоры реабилитационных центров, и они говорят: если нам звонит какая-то мама, говорит, наш сын погибает, примите его. Первый вопрос, который мы задаем, хочет ли он сам бороться. Если он не хочет, а папа с мамой просто умоляют, мы деньги дадим, они говорят, практически нет никаких шансов, что будет какое-то это. Поэтому везде, где бы то ни было. Вот я провожу очень много семейных семинаров, и многие люди, у которых семьи рушатся, они хотят волшебную палочку. Ты за нас один раз помолись, ты дай один совет, чтобы нам книги не читать, чтобы нам ничего не делать. Вот один совет. Мы 10 лет ничего не сделали, наш брак приходит к концу, наш шлюп. Да? Но ты сделай нам волшебную палочку, уже бороться мы не хотим И вот это желание бороться, вот это реальное желание, я настраиваю себя на долгий путь, который будет до конца моей жизни. Я знаю, как это бороться, я знаю, почему это важно. Понимание реальности духовной борьбы. Многие живут, как будто сатаны не существует И все эти факторы все-таки подводят к тому, что есть люди, которые не сдаются в этой борьбе, хотя она нелегкая, и выходят из нее победителями. Все-таки, с чего нужно начинать эту борьбу? Какие початки и мают быть? Я думаю, что минимум три фактора, которые именно дают нам э, начало, вот фундамент. Первое ⁇ это понимание, что мы на войне, на борьбе, и она не закончится на конца нашей жизни. Это вот самое фундаментальное ⁇ мы на войне ⁇ Не то, что у меня хорошо, я никому ничего плохого не делаю и так далее. Даже если у тебя все хорошо, и ты никому ничего плохого не делаешь. Сатана ненавидит христиан. Всеми силами он будет разрушать тебя, твой брак, твою семью, твой бизнес. Всеми силами. И когда я понимаю это, то я понимаю, я не могу начать день без молитвы. Я не могу начать день без Слова Божия. Мне нужно оградить себя. Я нахожусь на войне. А не просто, а, все нормально, я же никому ничего плохого не делаю. Вот ситуация с Украиной сейчас. Украина никому ничего плохого делает, но есть кто-то, который хочет сделать плохое. В духовном мире точно так. Я никому ничего плохого не делаю. Но сатана хочет тебя. Хочешь ты или нет, он тебя не спрашивать не будет. Поэтому понимание, что мы на войне. Второе, идентифицировать свое я думаю знаешь это выражение ахиллесова пята это слабое место которое есть у каждого человека и сатана будет бить именно в это место он не будет просто куда-то бить он знает каждого из нас я знаю свое место ты знаешь вероятно где тебя будут бить кого-то бьет по финансам кого-то сексуальность кого-то власть кого-то еще другие тысячи примеров и очень важно быть к этому приготовленным Коли ми знаємо, що ми на війні, ми знаємо, що у нас є слабе місце, і нам нужен бронежилет для этого слабого места, і бути готовим к этому – це хоча б тот фундамент, який допоможе нам. Ви зазначили молитва і Боже Слово. Я розумію, що якщо згодом людина, яка була християнином, перестає молитись, читати Боже Слово, вона стає, так би мовити, голою в боротьбі з гріхом. Вона не матиме сили, щоб долати те, що її завдає їй поразки. Сто процентів. А, І вот здесь проблема в том, что в начале этого не видно. Не, ну, перестал ты, скажем, да, читать Библию три дня. Это никто не видит. Есть такое хорошее выражение «пыль на вашей Библии отразится грязью вашей жизни». В начале не видно. Но Библия, как катализатор, которая наши мысли чистит, чистит наше тело, чистит наши отношения. И если ты там 2-3 дня не читал, вроде бы и не страшно. Молился ты не молился. У тебя же на лице не написано, молился это ты не молился. Но если мы это делаем регулярно, значит не заботимся о своей духовной жизни. Когда-то эта вот, э, лазейка для сатаны все будет больше и больше и больше. И он обязательно найдет возможность, потому что мы не защищаем себя, свою семью, бизнес брак, что бы то ни было и так далее. Поэтому вот проблема в том, что некоторые говорят, какая разница, молюсь я или не молюсь. Понимаешь, да, у меня не видно разницы. И вот здесь, конечно, разница в годах будет видна, сколько я семей вот, консультирую, которые говорят, у нас огромная проблема. Проблема с финансами, проблема с детьми, проблема друг с другом. И я спрашиваю, какая у вас духовная жизнь? Ну, мы так, в воскресенье, если сходили на собрание, а иногда не сходили, но ну, и не так страшно. В церкви ничего не делают, духовной жизни нету, вместе не молятся и так далее. Годами потом, а потом нагнать, и они приходят и говорят, ты за нас помолись, и у нас будет все классно. Вы годами ничего не делали, а потом хотите, чтобы раз, и произошла волшебная палочка. Такого не бывает. Лео, все-таки, чи есть певний біблійний алгоритм дій, який допоможе перемагати у боротьбі с грехом? И да, и нет. Здесь я очень прошу всех, чтобы они бежали от таких проповедников, от таких книг, которые говорят пять ключей в борьбе, семь секретов, два шага, которые дают такие популистские ответы на сложную жизнь. Понимаешь, у нас жизнь такая сложная, а они хотят дать простые ответы. И эти книжки очень любят люди, потому что там все просто. Там есть пять шагов. Там есть семь секретов, там все, и все будет классно, если ты будешь это делать. Я думаю, что здесь нельзя быть просто вот таким поверхностным христианином. Нельзя быть просто таким поверхностным человеком, который хочет очень быстро. Ты мне не напрягай сильно, ты мне дай пять шагов, и все, я не буду это вот. И я желательно еще ты за меня эти пять шагов сделай. Поэтому здесь очень важно понимать, это борьба 24 на 7, и это борьба до конца нашей жизни. И поэтому здесь дешевых подходов нету. Вот для этого мы каждый год читаем всю Библию. Мы начинаем с бытия и заканчиваем откровением, чтобы увидеть всю картину борьбы почему некоторые упали, почему некоторые не упали. Мы напоминаем себе, почему некоторые были успешны, а другие не были успешны. Поэтому здесь не, вот я такой человек, который очень радикально противлюсь вот этому. Вот если вы сделаете три шага, значит это все будет. Это. Алгоритма нету, но то, что мы уже сказали, знать, что есть борьба, готовиться к этой борьбе, знать, что мы находимся на борьбе, готовить себя. Все, это уже очень хороший фундамент. От, Лео, ви зазначили, що э, для того ми читаємо Біблію стараємося там за рік прочитати. Yeah. Наступає інший рік. Ми знову стараємось прочитати. Але ж навіщо кожного року, от хто буде дивитися, наприклад, хто не знає Бога, yeah. можна один раз прочитати Боже Слово і на тому крапка. Mm -hmm. Чому потрібно так перебувати у ньому? Ну, во-перше, слово Боже, це є наш меч. Мы им сражаемся. Чем лучше мы этим мечом владеем, тем успешнее мы будем в этом борьбе. Слово Божье дает нам пищу, Слово Божье очищает нас, Слово Божье имеет такое хорошее действие на нас, что просто если ты его не читаешь регулярно, ты что-то теряешь в своей жизни. Если ты сказал один раз прочитал, это просто для информации. Но Слово Божие это живое, Слово, которое трансформирует нас, не информирует. Это одна часть, для этого хватит один раз. Хватит наших воскресных проповедей, всего хватит. Но Слово Божие оно живое, а так как оно живое, оно трансформирует нас. А трансформирует нас к одной единственной цели. По-русски это называется Христоподобие, быть похожим на Иисуса Христа. А это именно один из важнейших инструментов, который трансформирует нас. И помогает нам, конечно, в этой борьбе, потому что это меч. Лео, скажіть, чи варто християнину, коли в нього виникає це бажання боротися з гріхом, на самотужки це робити? Чи все-таки з кимось поділитися, зі служителем, з друзями, з рідними? Я говорю так: якщо ця проблема, і ти її побігаєш, не треба нікому бігати і розповісти. У тебя є проблема, вона залишилася, ти її, вона не повторяється. Но если она повторяется один раз и еще раз и еще раз и ты понимаешь, ты проигрываешь. Всем говорю, ищите помощи. Ищите помощи обязательно. Но это будет помощник, это, как ты сказал, вот это из этого круга, это могут быть твои родные, могут быть твои родители, может быть твоя муж, жена, могут быть служитель церкви, могут быть какой-то терапевт, консультант, как бы мы это ни назовем. Если у нас регулярные падения, и мы понимаем, что мы обманываем себя, мы не можем быть успешным в этом, здесь нужно обязательно искать помощи. И одно из важных правил победы называется «Будь прозрачен и подотчетен». Кто может заглянуть в твою жизнь? Когда мы никому ничего не говорим о нашей борьбе, внутри боремся, это может быть, как было написано у Давида в 32-м салме, «Когда я молчал, обветшали кости мои, но я открыл тебе грех свой, и ты снял с меня вину греха моего». Поэтому, если есть регулярные падения и человек не имеет борьбы, всегда нужно искать. Но здесь очень важно найти правильного человека, чтобы он не раск... только проблему сказал, уже знает весь интернет, знают все другие люди. То есть очень важно, чтобы искать, с кем можно поговорить и довериться. Лео виговорила на початку розмови, що це боротьба 24 на 7 з гріхом. Ну чому 24 на 7? Чому ми до кінця свого життя будемо з чимось боротися? Если бы я знал, почему, я не знаю. Я знаю, что только что оно будет, да. Почему, вероятно, Бог хочет работать над нами? Потому что через борьбу все-таки мы уподобляемся образу Иисуса Христа. Ведь он сам во время своей жизни боролся, был искушаем во всем, кроме греха. Поэтому, если мы хотим быть подобными Иисусу Христу, и сатаны разницы нету, или он 20-летнего приведет к падению, или 80-летнего, главное, чтобы человек не спасся. Поэтому, если он в 20 лет не сможет, 40 лет не будет успешным, значит, в конце концов, он будет до конца нашей жизни. Я сам человек, который много работает со старыми людьми, у меня есть семинар «Подготовка к старости и смерти». И я вижу одну проблему у старых людей, что сатана бьет их чтобы в старости они начали сомневаться в своем спасении. Я не спасен, я недостаточно освещался, все. Уже все, человек прожил прекрасную христианскую жизнь, не грехов. И вот уже казалось бы, ты уже к переходу готов. И здесь еще сатана хочет человека привести к падению. Есть очень хорошее исследование, у меня с собой книга, которую я сейчас читаю. Американский профессор Роберт Клинтон исследовал тысячу библейских лидеров, все, которые есть. В Библии где-то примерно тысяча. Сто из них описаны очень хорошо, а 49. описаны від начала до конца. І к сожалению, тільки 30% закончили хорошо. к сожалению, многие почали дуже добре, але закончили плохо. Поэтому борьба буде всю життя. Лео, підсумовуючи нашу розмову, чи можна християнину себе якось так підготувати, щоб в цій боротьбі з гріхом бути переможцем, насолоджуватись християнським життям Так. Мой ответ всем ⁇ да, потому что можно из этой передачи вывести, ах, мы все равно проиграем, потому что все проигрывают и так далее. Нет нам дарованы обетования, обещания, что мы будем переможцами, мы будем победителем в этой борьбе. Что можно мы сделать? Масса факторов. Три из них я уже сказал. Понимание, что эта борьба, она не закончится. Идентифицировать свою ахиллесовую пету, одеть бронежилет на том место, где будет сатана нас бить своими огненными стрелами. Быть готовыми, мы сказали о том, что быть прозрачными и подотчетными. Кто может заглянуть в нашу борьбу? С кем мы можем поделиться? Еще раз, не бегать ко всем, но если никто не может заглянуть, то здесь уже проблема. Следующее, если мы будем делать ошибки, учиться из своих ошибок. Мудрый человек учится на ошибках других, но иногда мы сами делаем ошибки и не повторять ошибки – это мудро. Очень важный фактор это иметь настоящих друзей, которые, когда ты упал, подымут тебя, не дадут тебе там лежать, поведут тебя ко Христу, как было с одним человеком, который был больной, четыре его друга взяли и привели ко Христу. И иногда, если мы терпим поражение, наши друзья это наша лучшая помощь. И, как мы уже говорили, то, что я говорил, духовные упражнения, духовный фитнес это чтение Библии. Це молитва регулярная, і это исполнение Духом Святим, то, що говорить нам Слово Боже. Якщо ми розуміємо, що це духовна борьба, то нам нужен духовний фітнес для нашого Духа. Лео розумію, що нас буде дивитися різна категорія людей, християн, і, можливо, хтось вже, знаєте, ну от просто знемігся. То я так розумію, для них такий посил буде від цієї розмови. Хай би що там сталося не здаватися, знати, що є вихід і можна перемогти. Амінь. Never give up. Ніколи не здавайся.